Вайоминг. Сильный опять боковой ветер, как всегда здесь. Вот так. В горах на шапке там снежок еще. Конец мая. Какая красота. Там дождь идет или снег мокрый, непонятно. Недавно снег был даже. О, какой конец мая? Сегодня 1 июня, да. Первый день лета. Облака здесь красивые, бомбовые. Ну, вообще природа номер один здесь. Ну, штат жесткий, очень жесткий, зимой особенно. Для водителей здесь зимой боль. То ветер, то снег. Едем потихонечку на Солт-Лейк-Сити, а потом на Флориду поедем.